Для оголошення результатів наступної номінації запрошуються Ольга Горбачова та директор радіостанції «Кіс-ФМ» Антон Цеслік. Добрий вечір. Добрий вечір, талановиті люди! Ми дуже дуже-дуже раді бачити вас здесь, і вас і Нам з Антоном дісталась найцікавіша номінація. Річ в тім, що цей формат музики не дуже популярний в Україні. проте Наші номінанти мають всі шанси здобути європейську популярність і їх будуть знати краще навіть ніж ми на батьківщині. Одоволь. Когда мы начинали 13 лет назад, действительно, эта музыка была не столь популярна, но мы проделали большую работу, и сейчас с этой музыкой совершенно обстоят дела по-другому. Я думаю, что как раз эта премия и покажет то, что эти годы прошли недаром. Вы просто делаете фантастическую работу, выховываете смаку у потому что мой, например, смак стосовно танцевальной музыки безнадежно споплюжено. Наверно, ти не слушала радіостанції Кісафан. Ну, як я буду це робити, якщо я сиджу поруч з Віктором Павліком, дивлюсь на Марину Адольську і розумію, що це все вони зробили для танцювальної української музики. Ну, кстати, дійсно пісня Віктора Павліка дуже довго крутилась. Пісня Город Зеленого світа. Коли вони їздили знаєш, на гостролях, тоді не було ні готелів, ні віпів, ні райдерів. А зараз премію отримуємо ми. Давайте їх привітаємо, друзі. Ты знаешь, то, что радиостанция «Кис-ФМ» имеет такие рейтинги, и то, что э, сейчас мы находимся здесь и будем смотреть замечательных наших номинантов и претендентов, это говорит о том, что эта музыка действительно очень и очень очень популярна. Давайте звернем увагу на экран Акис ФМ фантастичной наснаги побажаем. Увага на экран. Премия спільного проекту Денс Парад каналу М1 и радиостанции Кис Omnia Fit Tiled For the first time Stage Rockers I'm waiting Buy one get one free And DJ Lutik Not in love Will you дозволиш Конечно. Мне очень тяжело сделать выбор. Боже, я чувствую себя себе зараз камалию. Зараз скажу уника замест унуки. И нарешті буду на перших шпальтах газет. Я с удовольствием помогу тебе. Это был жарт для Атриума. А для глядачів наш фантастичный переможец этой номинации Умния Фичерин Тайл. For the first time. Поздравляем. Ты действительно сделал очень много для танцевальной музыки этой страны. Так зиг выглядит украинская танцевальная музыка. вашей области, друзья! спасибо большое. Для меня большая честь находиться в этом зале сегодня и получить награду вот такого большого уровня и именно в Украине. Потому что в последнее время мне приходилось выступать больше за границей, то есть за пределами Украины. И мне очень приятно, что меня знают и, главное, поддерживают в Украине. Спасибо большое. Я хочу сказать большое спасибо Киев, Украина. Я хочу сказать большое спасибо М1 и, конечно же, KISS FM, а также своей команде Virus Music и своей прекрасной жене Ане. Спасибо. Дякую мам.